Перед тем, как включиться в программу ЭКО, э, пара, которая обратилась к нам, она, она проходит обязательное обследование всестороннее. Вот. Есть обязательное обследование, есть обследование по показаниям. Конечно, мы стараемся наших пациентов обследовать как можно более полно, чтобы исключить возникновение возможных рисков. Мы стараемся сводить, проведении является синдром гиперстимуляции. Рисками при проведении является являются аллергические реакции, которые могут возникать на введение препарата. Рисками при проведении КО является возникновение многоплодной беременности, вниматочной беременности. Также рисками при проведении КО является кровотечение а также это возникновение каких-либо вернее обострений инфекционных заболеваний если